Всем привет! Засвистел стеклоподъемник задний, левый. И вот я разобрал дверь, уже сейчас разобрал, поэтому прошу видео досмотреть до конца. Там я покажу, где надо снять заглушку, чтобы открутить винты. Получается, сразу скажу, вот свист был вот этой вот фигни. Она, получается, ездит по рейке. И свистел на подъем. Просто смазал ее, стало нормально все. Как добраться до нее? Вот нам вот эту вот фигню надо снять. Чтобы ее снять, надо уплотнитель отсюда из двери вытащить. И когда поднимаем стекло, мы вот как раз увидим вот эту вот верхнюю защелку. Ее отгибаем, потом залезаем рукой, отгибаем все остальные. И в принципе все снимается у нас без проблем. Думал на моторчик, но там с ним нормально все, снимать не надо, не трогайте. Думаю, в основном, если у кого-то скрипит, то скрипит именно вот эти вот полозья скрипят. Ну все, поехали собирать теперь. Вот, здесь вот мы видим, вот он язычок заглушки. Чем длинным его берем, отгибаем и тянем на себя эту вот штуку. И все, будет счастье. Получается, у нас на двух болтах она. Это вот здесь один болт. Просто руками так вот поддеваем, она отлетает. Вот болт. Смотри там. И вот здесь. Снимаем отверточкой вот так вот. Поддели. Тоже там все без проблем. И вот здесь болт. Одевается тоже без проблем. Получается, вот мы накрыли. Защелкнули. Все. Это. Все. Не все. Все на месте. Разбираем дверь точно так же, как переднюю. Единственное, что обращаю внимание на то, что у нас есть маленькая пищалочка, которую надо будет отключать. Дополнительный провод. С передней двери такого не было. Остальное все одинаково. По контуру клипсы. Не клипсы, защелки, не знаю, как они называются. Где-нибудь снизу начинаем, отдираем все, и потом сверху вверх подаем. И потом, когда все отодрали, вот они даже здесь где-то есть. Когда все отодрали, вверх подаем ее, дверь, карту двери, и все снимается. Вот отсюда она вылезает и снимается. Все, спасибо за внимание, всем пока.